А этот гриб ядовитый, его можно срезать. Нет. А этот? Нет. А вот этот? Ну, Петя, ты что, дебил? Да. А где дед, кстати? Кстати, да, а где дед? Это сейчас эта молодежь поганая в компьютерах сидит. А вот мы то даже сейчас джазу даем. Недавно с Петровичем чекушку из ларька спиздили. Он ее правда закрысил и в одно рыло выжрал, а потом умер нахуй. Вчера похороны были. Царство ему небесное, но не от всего сердца, конечно. Вот это жизнь, вот это кайф, вот это угар. Кто это вообще? Хуй знает. Ой. Ну ёб твою мать. Сколько можно? Сколько ходим по грибы каждый раз одно и то же? Дебил старый.